Он приходит и снова говорит «прости». Следы от помады на шее. Красные. Он дуру из тебя снова делает. Обнять тебя лезет. Несчастно. В руках сжимает крепко цветы. Кольцо обручальное в заднем кармане спрятано. Он снова и снова повторяет тебе «прости». Спокойный такой. Ему не стыдно. Психика не расшатана. Ну что, снова его простишь? Постой. Хочешь, выскажу свое мнение? Уважай себя, милая. Куда подальше его пошли? Не заслужила ты эти издевательства и мучения.